5 днів до опрацювання даного рішення. Так як приписи про порушення повинні відправлятися поштою на замовлення, ми відправили чинною поштою, тому не отримали підтвердження, що підприємці отримали їх на руки. Тому до отримання даного підтвердження взяти проєкт даного рішення треба було так Так, в мене є зауваження, я хочу посправитися у нас є справді проблема з тим, що ми, бачите, як ми написали, півтори сторінки зауваження, що люди, які отримують, яким приходить демонтувати ці незаконні конструкції, кажуть, що вони не отримували ніяких листів, тому давайте ми хоч з бюджету витратимо там якісь там пару гривень на те, щоб надіслати відповідно закрутного листа, замовного листа. Так? Це ж такі маленькі. Е, насправді нам потрібно тут попрацювати взагалі е, над проєктом рішення, щоб у нас почалася робота з демонтажу з демонтажу цих новозальних мафій, які у нас по місту по всім містам. Тому ми е, зараз попрацюємо вам днів, так? Так. І насправді ми будемо на наступний. Ціл, Че вы хотите поддержать, чтобы досрочевать. Досрочевание за, сгибно э, зауважен э, юридическим обликом, так? Администрация успеет в 10 дней? Александр Федорович, есть вопрос? Так, Если можно. В администрациях мне непонятно, какой срок, конец года, бюджеты, которые были на демонтаж мафов, уже фактически все использованы. Поэтому... Ну, в Корабельном районе я видел проект решения, там 20 мафов снести, это ни много ни мало, порядка 40 тысяч гривен. Таких денег в бюджете уже нет. Если этот срок будет включать и январь следующего года, тогда вопросов нет. Просто у нас реально осталось 5 тысяч на демонтаж и, э, Ну, по, по, Я м, с вами и, соглашусь с тем, что это нужно будет делать уже, во-первых, зима сейчас будет. Да? Я думаю, что мы это начнем уже начиная со следующего года. Кроме того, надо проработать возможность того чтобы за вывоз этого МАФа, его за демонтаж платил его хозяин или тот кто скажет что он его хозяин есть процедура когда, когда они продаж хотят продаж. его забирать они обязаны продаж. полностью оплатить за штраф вообще поэтому я и говорю что мы свои деньги будем тратить ну не все же сразу на демонтаж всех демонтировали подождали но ну, вплоть до того что надо проработать все департаменты, как может быть моих последствий ну, реально ли это реализовывать их в качестве после какого-то срока хранить, в самом деле, Больше да? года процедура это вся описана. Да. Потому что если он установлен там нелегально, у него ни у кого нет документов, он тут что должен заявить на него свои права, правильно? Если он через в течение года там постоял на этой штрафплощадке, у него что должно накопиться какая-то сумма денег. Штрафплощадки у нас есть, правильно? сейчас перерабатываем, так скажем, потому что слишком уж много хотят эти частники за демонтаж и за хранение. Поэтому у нас есть э, предложение что это делать на базе коммунального предприятия. Если же это будет реализовываться в имущество, то пусть коммунальное предприятие э, будет э, возвращать свои затраты на хранение. Государственное имущество. Деньги идут в бюджет государства. Хорошо.